Ой, всем доброго, денечка. У нас жара спала, дождик идет. Видите, такие удивленные, что мы в дождь должны гулять? Да? Пойдемте лягушек посмотрим. Шихунь, пойдем лягушек посмотрим. Не хочет. Дождь, пойдем со мной. Пойдем. Пойдем посмотрим лягушек. Когда у нас идет дождик, сейчас, правда, маленький такой, не сильный, у нас всегда под вот этим баком куча. Пусть пойдет смотреть. Пусть пойдет. Нет, а сегодня нет никого. Видимо, дождь еще не настолько сильный. Да? Пусть пойдем здесь посмотрим. Пойдем посмотрим. Раз эти хлызды все. Вон, сидят все на крыльце. Дождика испугались. Один ты смелый. Да, ты смелый. Вообще смелый. Самый смелый, самый старший, самый смелый. А что это? Даже жабки от дождика ушли. Ух, они какие. Вон, патиссончик наш. Дыньки наши. Ой, дыньки, тыквы. Необычные. Да? О, Герасим. Молодец, кто смелый. Кто смелый у нас, кто смелый, молодец. А то эти сидят такие все. Глядят на нас. Никто не хочет идти. Говорит, дождик крапает, не пойдем. Так что ж, поливаться зато не надо. А то я уже сейчас поливаться собралась идти. А все замечательно. Можно не поливать. Цветочек этот вот начинает распускаться вон, как в разные стороны. Свои бутончики расправил. Вот третий бутончик появился. Было два только видно. Теперь и третий видно. Вот так, чуть-чуть порядок в огороде навела. Вот. Не все, конечно, еще сделано. До всего ни рук, ни времени не хватает. Но хотя бы частично. А вы хлызды. Буся, нет, ты не хлызда, Бусечка, не хлызда. Ну все, идем в дом, раз тут никто не хочет. Косулька себе местечко нашла удобное. Да, местечко удобное нашла. Не нравится тебе дождик, да? Ходить, бродить неинтересно. Ну, а что поделать? Погода изменилась. Да, пивунья наша. Вон она как возмущена. Говорит, не нравится мне дождь. Не нравится. А всем хорошего дня, отличного понедельника и замечательного настроения.